сама родом из Донецка, сейчас заканчиваю бакалавриатуру в Киеве и через три месяца еду в инструктором в Ohio State University. Я заканчиваю специальность в геологии, но продолжаю свою инструктуру и инструктуру в направлении геопространственного анализа и дистанционного цитирования Земли. Геопространственный анализ действует больше аналитику данных, а именно пространственных данных, таких как координаты, в принципе, географические, а дистанционные задиры Земли используют спутники, также фотографии с дронов, анализируют их в пиксели для получения различного набора данных. поступление больше сложно в плане времени а, и ментальной подготовки, а, потому что если ты знаешь, что ты хороший кандидат, у тебя, ясное дело, возьмут и даже дадут финансирование. Но это занимает очень много времени, подстачу всех экзаменов, написание мотивации, контактирование всех преподавателей. И, ну, ясное дело, что это параллельно идет с работой или учетом в университете. Национальный университет Агайо, Хайси Университет, это одна из лучших институций в Штатах в направлении географии. Почему-то в Штатах геопространственный анализ преподается именно в департаменте географии, а не в геонауках. Поэтому я подалась туда. Особенно мне понравился профессор, с которым я буду работать. И который был моим предпочтительным супервайзером, когда я подавалась. Он один из лучших специалистов в мире в направлении социального зондирования и классифицирования э, дистанционных ну, путниковых снимков. Поэтому я считаю, что выбор супервайзера один из главных в структуре и докторатуре. Мне очень понравилось, что в по Education USA много ребят, которые сюда приходят консультироваться, и идут к одной цели, это поступление в учебную институцию в Америке, и мне тут очень много помогают. Например, я встретила тут достаточно много классных ребят, с я до сих пор остаются в контакте. И Мы друг другу помогаем не только в поступлениям или же кто поступил, но также просто с профессиональным развитием месте. Очень много классных советов далее по поводу мотивационных писем или в целом каких-то фишек деталей А, вот, У меня в принципе, кроме этого, была очень проблема большая с пониманием всего процесса. а, работы системы магистратуры, докторантуры, куда можно, куда нельзя подаваться в Штатах. Очень э, сложная система и зависит еще также от университета, поэтому мои адвайзеры а, и а также и различные воркшопы, семинары очень сильно помогли. Вот. А, также программа Opportunity «по помогла с финансированием подачи, которую я, к сожалению, не смогла бы сама финансировать. Но главное иметь внутреннюю мотивацию, внутреннее понимание того, почему ты туда едешь. Ну, как можно пройти через такой сложный и длинный процесс, просто так думая, что ага, в Штатах классно, к примеру, или гонять за американской мечтой, или просто ага, просто выехать. Это невозможно, тебе не дадут финансирование, ты не поступишь в хороший университет. Нужно иметь внутреннее понимание, куда ты едешь, зачем, что ты хочешь изучать, понимание самого себя как человека, о своих сильных сторон, слабых сторон. Это очень пригодится как написание мотивационного письма, так и, в принципе, прохождение через весь этот сложный процесс.